Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Ты был с нами. Спасибо за первую часть этого служения. Мы нуждаемся в Тебе. Проговори нам эффективным способом, явно и доходчиво. Дай, Господь, чтобы Твое Слово стало откровением, чтобы Дух Свой Святой явил нам личность и секрет общения интимности нашим возлюбленным Христом. Иисус, сделай себя реальным больше, чем когда-то для этого служения сегодня, для каждого в этом служении сегодня. Мы просим особое сошествие Твоего Духа, особенным, вдохновительным способом яви, донеси Твое Слово. И дай, Господь, чтобы мы вышли отсюда с крыльями, с радостью и с ободрением, что Ты с нами, и мы с Тобой можем тесное отношение быть. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Луки. Если кто-то там есть, кто может быстро читать по-русски, подойдите ко мне, поможете мне по-быстрому читать эти места Писания. 7 глава Евангелие от Луки, 36 по 47. Некто из фарисеев просил его вкусить с ними пищи, и он, войдя в дом фарисея, возлег. И вот женщина того города, которая была грешница, узнав, что он возлежит в доме фарисея, принесла алавастровый сосуд с миром, и, став позади у ног его, и плача, начала обливать ноги его слезами и отирать волосами головы своей, и целовала ноги его, и мазала миром. Видя это, фарисей, пригласивший его, сказал сам себе: если бы он был пророк, то знал бы, кто и какая женщина прикасается к нему, ибо она грешница. Обратившись к нему, Иисус сказал: Симон, я имею нечто сказать тебе. Он говорит: скажи, учитель. Иисус сказал: у одного взаимодавца было 2 должника. Один должен был 500 динариев, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи, который из них более возлюбит его? Симон отвечал: думаю, тот, которому более простил. Он сказал ему: правильно ты рассудил. И, обратившись к женщине, сказал Симону: видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал, а она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. Я проповедую сегодня на теме «Влюбляйся в Иисуса». Влюбляйся в Иисуса. Кто-нибудь когда-то был влюблен? Точно вы обо мне знаете. Только что представил вам мою принцессу. Конечно же, мы все почти что уже были влюблены когда-то. Но самая большая любовь, которая должна быть в вашей жизни, это когда вы влюбляетесь в того, кто любил вас до того, когда же вы знали об этом. Если кто-то когда-то вас любил, это хорошее, приятное чувство. Но я вам скажу, вот Иисус любил вас сильнее, чем всякого человека, которого когда-то вас любил. Он любил вас, когда вы даже о себе еще ничего не знаете. Он влюблен в вас и положил свою жизнь, чтобы это доказать. Он настолько был влюблен в вас, что он отдал жизнь, чтобы это доказать. Есть кто-то, кто любит вас. Это всегда проблема, которую дьявол старается использовать, чтобы давить на нас и говорит нам, что ты не любима, ты не любим, никто тебя не любит. Все только хотят брать от тебя. Да, может быть люди. Но есть один мужчина.
Он абсолютно совершенный. Он абсолютно бескорыстный. Он тебя возлюбил. Now, научитесь принять эту любовь Иисуса. Now, Он видел тебя, прежде чем Он пошел на крест. Потому что Он за тебя конкретно, индивидуально умер. Он имел тебя в виду. Now, Он видел твою жизнь, и Он хотел, чтобы однажды это понял. И раскрыл душу для него. И это не прошедшее время, друзья. Иисус все еще сильно, бесподобно переживает и любит сейчас каждого из нас. Это не прошедшее время. Иисус жив сегодня. И, конечно, вы это знаете. Он говорит, что мир больше меня не увидит, но вы увидите меня. Эй, он здесь. Никуда не ушел. Его Дух Христов здесь. Он здесь. Если бы вы были за сценой, вы бы слышали мой голос, потому что есть некоторые, которые там, и слушают мой голос сейчас. Но они меня не видят. Они, те, которые слушают мой голос, и меня не видят, они знают, что я есть здесь или нет. А? Если бы вы были за сценой, вы бы слышали мой голос, как я сейчас говорю, но вы меня не видите, потому что, только мой голос вы слышите. Это достаточно факт для вас, что я есть здесь или нет? Нет? Конечно, вы все меня слышите в зале, да? Многие из вас сидите там сзади, и вы мое лицо даже не видите. Но вы слышите мой голос, вы слышите мое сердце. Вы это не отрицаете, что этот пастор Сандей здесь стоит. Правда? Иисус, то, что мы его не видим физически, не обозначает, что его нет. Он говорит, не оставлю. Евреям 13:5. Не оставлю. Now, это железно, и это истина. И не покину. Он здесь. Он настолько рядом, и он настолько реальный, как твой сосед, который сейчас рядом с тобой, как я, который здесь стою на сцене. Но нам надо просто очнуться и душою осознавать и духовно воспринимать это. Нам надо научиться воспринимать мир и жизнь не только призму наших глаз, то, что мы видим. Очень важно, чтобы мы поняли, что мы духовные люди, возрожденные в духе, что мы духовная сущность, что мы есть дух внутри. Иисус тоже есть дух, и мы должны его воспринимать в духе. Вот он здесь. Алло? Иисус здесь. И он любит вас точно таким же образом, как жена бы любила, или муж бы любил. Но намного больше. Вы знаете, какая разница? Если муж вас любит физически, он во плоти живет. Он захочет что-то физическое от вас иметь, потому что его тело требует. Но Иисуса тело не требует ничего. Так что он любит бескорыстно. Вы видите разницу? Он любит бескорыстно. И самое главное, что мы можем иметь, самое главное чувство, которое мы с вами можем иметь, друзья, это также научиться влюбляться не по плоти, когда именно в плоть, сейчас где-то прикасаться, а влюбляться душою с Иисусом, в духе нашем. 47 стих говорит, одна женщина пришла, Мария, вы хорошо знаете ее историю. И она, излила на Иисуса это масло, и помазала его маслом, его ногу миром. Но 47 стих говорит, а потому Иисус говорит, сказываю тебе, прощаются грехи твои, грехи ее многие, за то, что она возлюбила много.
Zato što она возлюбила много, прощается ее грехи. А кому мало прощается, тот мало любит. Иисус объясняет скептику Симону, который в чьем доме все это произошло. Симон возмущался от поступки этой женщины. Он не понял, вообще, он не понял Иисуса. Он понял девушку, он думает, что она проститутка натуральная, поэтому она и ведет себя проституткой. Но почему в моем доме это? И почему вот этот говорит, что он пророк, и он не разгадал это дело? Проститутки – это люди, кому больше всего тяжело любить. То есть, им тяжело очень любить. Потому что от проститутков никто им не дает любовь. Проституткам. От них просто берут. Их только используют. Но это тоже касается как насилие. Женщина не для того, чтобы быть агентом использования или средством использования. Женщина создана, чтобы быть любима. И проститутки не знают, что такое любовь. Абсолютно. Поэтому их только используют. И поэтому они ужасно себя чувствуют. Но есть девушки в нашем зале, которые работали проститутками. Я знаю эти ситуации. Я с ними разговаривал. Я знаю, что они проходят. И я вам скажу, ни одна нормальная женщина не пойдет заниматься проституцией. И когда они идут позаниматься этим, вы знаете, что они делают? Они сначала должны были ломать себя, свою душу. Они сначала искалечивают себя внутри. Они сначала убивают себя, можно сказать, прежде чем идти. И другие, прежде чем заниматься проституцией, они должны хорошо выпить. А третьи, они должны хорошо наколоться, чтобы они не изображают, что они делают. То есть, потому что это против естества. Нужно сначала убить естественные, натуральные чувства женщины в себе, чтобы потом пойти на проституцию. Это ненормально. Женщина, то, что женщина жаждет, это не секс. Женщина, то, что женщина жаждет, это быть любима. И эта проститутка Мария, она абсолютно была в шоке, когда она столкнулась с мужчиной. И этот мужчина не хотел брать с нее, не хотел ее использовать. А с проститутки только все берут и все. А он без претензий, без амбиций, без каких-то требований к ней, просто ее любил. Наверное, она уже ходила за ним много времени. Наверное, она уже слышала, как он проповедует. Наверное, она уже видела его отношение к ней. Потому что Иисус говорил, что он даже дружил с семьей потом, этой Марии. И неважно, но эта женщина поняла, что это другой мужчина. Это мужчина, который мне дает любовь только за то, кто я есть. Она любит меня за то, какая я есть. Такая, как я есть. Она меня воспринимает такая, как я есть. Он меня воспринимает такой, какая, как я есть. Он меня любит такая, как я есть. Он не просит. Он не тащит меня в постель. Он не требует ничего с меня. Он просто меня любит. Как это так? Он даже не намекнул ничего. Он любит меня. Вы знаете, что она делала? Она получила откровение любви. Что кто-то ее любит. Слушайте сюда. В этом мире, в котором мы с вами живем, как и Мария, мы, каждый из нас, должны получить это же откровение. Что кто-то любит нас бескорыстно. Она получила. Now, жизнь Марии, это как наша жизнь сегодня. Жизнь проститутка, ее жизнь была жизнь проститутки. Когда все хотели брать что-то от себя. Сегодня тоже. В этом мире никто ничего так не делает. Кроме христиан, может быть, которые нормальные христиане. Все хотят что-то брать. Все хотят что-то
собрать, содрать тебе. Это как жизнь проститутка. Вот жизнь этого мира, это как жизнь проститутки. Никто ничего не вот этого. Вы такие тоже, я такой. Мы знаем, что все хотят использовать нас или брать от нас. Но слушайте сюда, и тут мы пришли к Иисусу. Он вообще ничего не хотел. Он просто возлюбил и полюбил нас. И отдал свою жизнь за нас, прежде чем мы были способны что-то ему отдать вообще. Когда мы еще даже были в утробе матери, он уже отдал жизнь за нас. Чтобы мы не подумали, что это потому, что мы такие богатые, красивые, поэтому, может быть, он не умер. Нет. Когда ты не был никто абсолютно, он уже тебя возлюбил. Это то, что Мария поняла. Она получила откровение о Божьей любви к ней, о любви Иисуса. И что она сделала? Она ответила взаимно. Now, слушайте, друзья. Влюбитесь в Иисуса. В этой проповеди я хочу научить вас, как влюбляться в Иисуса. Как ответить взаимностью на Его жест любви тебе и ко мне. Как ответить взаимностью. Как влюбить Его за то, кто Он есть в нашей жизни. Как влюбляться в Иисуса как личность. Потому что многие из нас мы как Симон, друзья. Симон, который хозяин дома, где Иисус был, он был страшным грешником. Он был метарем. Вы знаете, что такое метари. Метари были такие ребята, которые умели хорошо кидать людей. И он был грешником. По тем меркам, метари это были самые большие грешники в обществе. Это как бизнесмены сегодня. Люди говорят, что бизнесмены, они обманывают людей. А там еще круче было. То есть Симон был настоящий большой грешник. Но слушайте сюда, друзья. Симон был прощен Иисусом. Он был спасен Иисусом. Иисус даже ему делал одолжение большое, которое не все имели. Что Иисус делал? Иисус пошел к нему домой в гости. Now, представьте себе такое, что сам Господь Господствующий, сам царь царей идет домой, тебе домой, в гости. Now, вы бы сказали, если бы это вы бы выложили все. Правда? Вы бы сказали, если бы Иисус пришел на мой дом сегодня, я сделал бы все. Я готов продать все. Я готов накрыть стол, как украинцы умеют. Даже не Иисус приходит, вы все равно накрываете стол, хорошо. И вы бы так сказали, что я готов все сделать, если бы Иисус пошел в мой дом. Но слушайте, может быть, Симон принял Иисуса, как он мог. Но по оценке Иисуса, слушайте внимательно, Симон был намного хуже, чем Марии проститутки. Симон намного меньше достоин любви и прощения Иисуса, чем Марии блудницы. Симон, богатейший человек, даже кому, не только Иисус простил, но кому он пошел даже и домой в гости. Иисус знает, Иисус говорит, что Симеон недолюбивал его и не заслуживал его любовь. А он не пошел к нему домой, как будто все нормально. Иисус великий дипломат. Посмотрите, что он говорит здесь. 44 стих. И обратившись к женщине, сказал Симону, Иисус сказал Симону, видишь ли ты эту женщину? Я пришел в твой дом, я, Иисус, пришел даже в твой дом, и ты воды мне на ноги не дал. Многие из нас, мы любим только принимать от Иисуса. Он простил нас, мы любим, я люблю тебя, Иисус, потому что Он простил нам. Он приглашает нам, Он приходит к нам домой, Он посещает нас своим помазанием, своим присутствием, и своим исцелением, своими чудесами.
нам это нравится. О, Иисус, ты чудный. Иисус говорит, я тебя спас, я тебя простил. Я даже пришел к тебе домой. И ты накрыл стол, может быть, но ты даже не додумывался, что можно было бы мне ноги даже водой очистить, омыть. Тебе даже это не пришло в голову. Эй, слушайте сюда, друзья. Получить от Бога, от Иисуса, благословение, все, помазание, посещение, все могут. Но мало кто по-настоящему влюблен в Него. Обниматься с Иисусом, говорить теплые слова Ему, когда Он приходит к нам, когда Он дает нам что-то, все могут. Но делать неординарные вещи, now быть сумасшедшим Христа ради, только от любви. Now, то есть делать абсолютно неординарные, но головокружительные действия от любви к Нему. Мало считанные, вот в одной пальце можно считать людей такие, которые настолько радикально влюблены в Иисуса, что они действительно готовы делать все для Него. Я в четверг рассказывал, когда я влюбился в Боссе, о, Боже мой, знаете, у меня даже был такой грех, в какой-то промежутке времени, я не понял больше, кого я больше люблю, Босса или Бога вообще. Я потерял голову конкретно. Я был готов абсолютно все делать. Мало тех, кто теряет голову за Иисуса от любви. Мы принимаем твою любовь, но кто влюблен в Иисуса? Это то, что Иисус пытается сказать этому Симону здесь. Он говорит, ты меня принимаешь в твой дом, конечно. Мы друзья. Иисус до того не намек, он не намекнул ничего Симону. Но Симон как все. Поэтому Иисус даже не претендовал ни на что. Но Иисус знал сердце этого Симона, что он мог бы любить его больше. Он мог бы выложиться ему. Но Иисус даже этого не требовал. Он даже не делал вид, что он это заметил. Но когда этот Симон, уже теперь упрекает того, кто действительно по-настоящему любит, тогда Иисусу уже пришлось говорить. И урок, друзья мои, урок этого действия, этого местописания, которое мы читаем сегодня с вами, женщина Мария, проститутка, которая разбила масло алавастровое, но на ногу Иисуса, урок для нас сегодня, это то, что есть последователи Иисуса, есть друзья Иисуса, есть те, которые служат Иисуса, но есть люди, которые влюблены в Иисуса. Иисус это поместил в Библии. Бог это поместил в Библии, чтобы мы поняли, что можно быть последователями Иисуса, можно быть верующими в Иисуса, можно быть проповедниками Иисуса, но то, что Иисус предпочитает, то, за что душа Иисуса жаждет, прагнет, это чтобы Он тоже был любим, как Он любит, возлюбил нас. И этим параллелом, этим сравнением между Марией блудницей и праведный Симон, Бог проводит для нас параллел. Он рисует нам, что есть одни такие, как Симон, праведные христиане, все в порядке, и есть другие, которые вообще делают невероятные вещи, которые с ума сошли в любви с Иисусом. И он говорит, какой он берет, какой Бог выбирает. И Бог говорит, Симон, такие как ты, везде, заурядные верующие валом. Но вот такие искренние, которые не только осознают то, что я сделал для них, но которые готовы отдать мне все и всюду. Вот таких и моя душа
жаждет. И он это говорит здесь в 44 стихе. Я пришел в твой дом, ты даже воды мне на ноги не дал. Он-то дал воды пить, конечно, он дал вещь пищи кушать, потому что так принято. Он бы не только Иисусу это дал, он бы дал своей жене, своему сыну. Но чтобы сделать для Иисуса то, что никто бы не сделал, то, что он бы не сделал для никого. Готов ли ты сделать для Иисуса то, что ты не сделал бы ни для кого? Или ты делаешь и способен делать для Иисуса только то, что ты, если надо, можешь делать для всех. Ну, может быть, не для всех, но для тех, кого ты очень любишь. Для Иисуса тоже, ну, так, может быть. Или ты готов делать для Иисуса вообще то, что ты не для кого не сделаешь. Она слезами облила мне ноги. Ну, представляете, это настоящая любовь. Ну, представляете, что Симон, даже в Симон голову даже не пришло, что он мог бы когда-нибудь слезами облить ноги Иисуса. Но он, наверное, скажет, ну, ладно, за водой. Воду-то действительно забил дать. Но чтобы додуматься до того, чтобы падать на ноги Иисусу, я же мужик, ну, друзья, посмотрите. Как это падать, я же мужчина. Он даже не до этого не додумывался, абсолютно. А Иисус это требовал бы. Это было бы приятно для Иисуса. Были такие мужчины потом. Павел. Знаете, что он сделал? Он не жалел ничего для Иисуса. Петр, Стефан, Филипп. И мир, и небо. Иисус плачет сегодня. Голода, его душа голодная за таких служителей, за таких верующих, которые бы были готовы не только воду приложить ноги, но и даже своим головами волосом. Не только своими волосами, но и даже свои слезы приложить ноги его для омытия и обстирания. И волосами головы своей оторла. Ты целование мне не дал. Целование. Я бы никогда не подумал. Ты же мужчина. Как бы люди смотрели на это, чтобы я пошел мужчину целовать. Но я бы никогда не подумал, Иисус. Иисус, все то, что Иисус здесь перечисливает, может делать только человек, который абсолютно, беспорочно влюблен. You know, чтобы целовать, ты можешь целовать только человека, который ты очень сильно любишь. Ты можешь падать в глаза, готов расплакаться и без стыда у ноги только человека, кого ты любишь. И ты любишь очень сильно. Ты готов не просто, даже волосы терять ноги, только человек. То есть это речь не идет о любви, которую мы говорим с вами. Я люблю тебя, Господь. Речь идет здесь о настоящая любовь к Иисусу. Этот человек был конкретно влюблена. Марина была абсолютно влюблена. Она не только воду приложила, она приложила и это самое, и елей, и это было ее сокровище, самая драгоценность ее жизни. Она приложила и облила ноги Иисуса все драгоценностью, которые у нее есть в жизни. И она пошла дальше, она обстирала его ноги волосами своими. И слезами облила ноги, обстерла ноги. Он говорит, 45 стих, ты целование мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Представляете? Иисус говорит, это вот моя душа, это жаждет. Я нуждаюсь в вашей любви. Симон, я нуждался в твоей любви, но ты это мне не мог приложить. Тебе интересно, тебе хорошо, что Иисус пришел к тебе домой, тебе приятно от этого, но ты не был готов дать мне все всего себя. Слушайте, друзья, очень часто
нам тоже приятно от Бога получить благословение. Но чтобы дать всего себе Богу, чтобы предложить руку и ногу Иисусу и говорить: Господь, я просто люблю Тебя, как Ты любишь меня. Но представьте себе, что Иисус возлюбил меня, Тебя, каждого из нас настолько сильно, Он не удержался, Он не удерживает ничего абсолютно. Он самое дорогое, что есть у человека, свою жизнь отдал на смерть тебе, мне, на Он пошел на распятие, чтобы его убили, чтобы просто доказать, что я тебя люблю. Я за тебя умер. Когда Он шел на крест, Он видел каждого из нас, и Он пошел на это. Но Он не жалел ничего абсолютно за меня, для моего искупления. Чтобы я не попал в ад, чтобы я мог жить достойную жизнь, чтобы я мог прославить Его. Но это даже вообще нелепо мне теперь удерживать что-то от Него, если Он ничего не удерживал от меня. И это то, что Бог, Иисус говорит сейчас вот этому Симону, и говорит: ну, эта женщина поняла, что я сделал для нее. Она поняла жертву мою. До конца она поняла, что такое, что я сделал для нее. Поэтому Он и сказал: кому много прощено, тот много любит. Но ты тоже много прощен. Каждый из нас много прощен. Мы это знаем, кем мы были в миру раньше, до того, как мы познакомились с Богом. Каждый из нас были грешниками. Но представьте себе, что Бог простил нам до конца, каждый грех, без остатки. Он имел изобил. Он, по правде, Он должен быть судить нас за каждый грех. Но потому что Он отдал себя, Он помиловал нас. Если мы каемся, если мы принимаем Его жертву, Он прощает абсолютно, бесследно. Если Он это сделал для нас, то Он любит, Он много сделал для нас. Он простил, Он говорит: кому, как там Он сказал, кому много прощено, нам много прощено, тот и много должен любить. Вот эта проститутка, эта блудница Мария, она поняла, что Бог сделал для нее. И поэтому она не жалела ничего. Она приложила Иисусу все, что у нее было. То, что она сделала здесь, может быть, мы думаем, что это просто простые вещи. Давайте посмотрим Марка, 14 глава. Евангелие от Марка, 14 глава. Мы знаем, что она помазывала ноги Иисуса елеем. Но это не просто елей. Или маслом. 14 глава, 3 стих. И когда был он в Вифании, в доме Симона прокаженного, вот этот Симон вообще-то был прокаженный, причем он уже забыл, что Иисус сделал для него. Он просто принимает: ну, Иисус пришел. И возлежал, Иисус возлежал, пришла женщина с алавастровым сосудом мира из нарда чистого. Заметьте себя, драгоценного. И разбив сосуд, возлила ему на голову. Это странная картина. И поэтому возмущался Симон. Но алавастровый сосуд с маслом, который принесла эта женщина, по еврейской традиции, вот здесь есть у нас еврейский священник, пастор, он, наверное, нам лучше это скажет. Но я это считал, что в еврейской традиции, что женщины, девушки, молодые, девицы, они копили свои деньги, и они покупали вот такие алавастровые сосуд маслом, миром. И чтобы перед их выходом замуж, в тот ночь, когда они должны были выйти замуж, чтобы разбить ее, и их помазывали, чтобы их облечь и до замужества. И это говорят, что это стоит все состояние их жизни. Они всю жизнь работали и копили деньги. То есть то, что эта женщина делала, она принесла самое драгоценное.
Это ее жизнь, она принесла практически. И если женщина разбивает эту сосуду, это один раз, это у нее одна только сосуда такая, это значит, она вышла замуж. Она приносит себя как бы в жертву. Вот тут Иисус как бы, эта женщина как бы не только маслом облила Иисусом. Это все ее состояние. Масло, вы можете это написать, масло, это прообраз ее все ее состояние. То есть она дала себе Богу, она дала свою жизнь. Все то, что у нее есть, то есть она дала себе целостность на Богу. И это беда наших христиан сегодня, друзья. Мы приходим к Богу, мы говорим: Господь, вот, каюсь в своих грехах. Если ты мне поможешь, Господь, у меня вот рак груди. И Бог исцели меня, и Бог исцеляет нас. Если ты меня исцели, я буду тебе служить. Но для нас, я буду тебе служить. Это значит, я буду тебе делать одолжение. Может, раз в воскресенье буду ходить в церковь. Раз в неделю. Может быть, иногда я буду тебе подачки давать десятину. То есть, это для нашего понятия, это значит, я тебе буду служить. Он-то отдал себе самого нам полностью. Вот, но эта женщина поняла это, она взяла всего себя, то, что она есть, она дала себе Богу, не священнику, слушайте, не священнику, не церкви, не пастору, Иисусу, один она делала это. Она Иисусу принесла все ее состоятельность, все ее состояние, она просто посвятила себе. Это значит, она разбила то, ради чего многие девушек жили, она это просто отдала, это состояние ее. Но, если она еще не просто масло разлилась, она, заметьте, в этом стихе, который 14 глава, 3 стих, написано, что она разбила это сосуд. Она не просто разлила, но и разбила сосуд. Что значит разбила сосуд? Это обозначает, что у нее нету и не будет больше шанса выйти замуж. Что это обозначает? Это значит, она принесла себя как девицу и как женщину, она себя принесла как бы в жертву Богу. Она себя принесла свою жизнь, свое будущее. Если все девушки мечтают выйти замуж, и, она разбила, она как бы прекратила эту перспективу. То есть она просто этим говорит: все, отдаю тебе, мне не нужно выйти замуж, я просто хочу благодарить тебя. Все своей жизни. То есть, когда она разлила масло, она дала все ее состояние, но когда она разбила сосуд, она дала всего самого себя Богу. Вот, я вам скажу, только человек, кто любит, может это делать. Только тот, кто любит Бога, тот, кто любит Иисуса, может это делать. Вот это уже настоящее доказательство, что она действительно любила. И когда даже Иисус сам это говорил, что вот она это делала неспроста, потому что она была прощена многом, и она поняла, что она получила. Она любит много, ей было прощено много, и она поэтому любит много. И говорит: Симон, ты говоришь, что ты любишь меня, но ты не был готов ничего делать. Ты любишь меня ради себя. Когда тебе хорошо, когда тебе выгодно, ты любишь меня. Но вот эта женщина, она любит бескорыстно. Она любит, и не просто словами, она подкрепляет это всей своей жизнью. Друзья, Иисус это написал в Библию и говорит нам: служить Богу, следовать за Иисусом, это дело, которое требует всего нашего сердца. Нашу жизнь. То есть мы должны отдать себе служение Ему. Мы должны быть искренни с Богом до конца. Ведь Бог-то все видит. Богу-то все известно. Может быть, пастору или кому-то не видно. Но ему не надо быть видно. Мы-то не человеку служим, а Богу. Аминь. И здесь то, что Иисус учит нас, Он говорит: если ты влюблен в Иисуса, тебе ничего не будет тяжело делать вообще. А если ты не любишь Иисуса, если ты не любишь Бога, тебе будет тяжело делать все. Потому что это будет как обязательство. Поэтому написано: если вы любите меня, что? Сохраните мои заповеди. То есть любовь позволяет тебе запросто служить Богу. Любовь позволяет тебе запросто соблюдать заповеди. Когда ты любишь человеку, который влюблен, ему не тяжело делать подарки.
Человек, который влюблен, ему не тяжело выполнить желание своей жены или своего возлюбленного человека. Абсолютно нет. Когда я был влюблен в босса, если честно, я даже выпрашивал у нее просьбу. Попроси что-нибудь. Хотела доказать что-нибудь. Я буквально умолял ее, проси что-нибудь, чтобы я мог доказать, что я сейчас сделаю победу. Еще двойное, чем ты просишь. Конечно, когда человек любит, тогда не тяжело вообще угодить Богу. Не тяжело следовать за Богом. И не тяжело выполнить его заповедь. То, о чем я проповедую сегодня, я проповедую на тему «Влюбляйся в Иисуса». Влюбись в Иисуса. Друзья, послушайте меня внимательно. Вот этот метод, Симон, он знал Иисуса, он был спасен, он был прокаженным, хотя он был богатым. Бог его исцелил от прокаженности. Он был метод, Бог его освободил от коррупции. Бог, он имел огромное состояние. Иисус все это сделал для него. Но слушайте сюда. Он был другом с Иисусом. Он даже принимал Иисуса в свой дом. Но он не был посвящен душою и сердцем. Однако Иисус видит это, но делает вид, что он не видит. Тут также была другая женщина, которая тоже была прощена. Она была проституткой, и она отдала все. Иисус говорит: слушай, ты, Симон, меня принимаешь в свой дом, но на самом деле ты меня не любишь. Ты получаешь от меня благословение, ты получал исцеление от меня, ты получил прощение от меня, но твоя душа в твоем деле, ты в твоем мире вообще, ты другое любишь. Ты любишь твою репутацию, ты любишь твое имя, ты любишь твой престиж, и ты даже меня принял в свой дом, просто чтобы было зазвучно, что круто, но посмотри, даже Иисус к Симону домой пришел. Но эта женщина говорит, она безумно была влюблена, она любит меня. Эй, слушайте сюда. Много чего, то, что мы ищем сегодня, то, что мы ищем в порнографии, то, что мы ищем что там, в бутылках, то, что мы ищем в наркотиках, это все само собой упадет и отпадет, если мы можем найти Иисуса лично для себя и влюбиться в Него. Ты поймешь, что вообще потребности, эти все греховные, эти все разрушительные, они просто отпадают. То, что мы ищем в амбициозности и так далее, это просто отпадет. Кто-то говорит, я бизнесмен, я хочу заработать $1 миллион. Когда ты влюбишься в Иисуса, это желание твое, оно будет чистое. Оно уже не руководит тобой. Наоборот, она будет служить твоему Творцу. И ты будешь знать, что Господь, я занимаюсь этим бизнесом, я хочу заработать $1 миллион, чтобы прославить твое имя. И это уже не твой идол. То есть деньги уже не твой Бог. Твой Бог становится Иисус. Потому что ты влюблен в Иисус, ты не раб денег, ты не раб водки, ты не раб похоти, ты не раб курения или... Ну, ты не раб того, чем ты занимаешься. Ты занимаешься этим, потому что Бог тебе отдал такой талант. Ты занимаешься этим, потому что тебе нравится заниматься. Но ты уже не раб, ты свободен. Hello, настоящая свобода приходит. И настоящее удовлетворение души приходит. Now, то, что я сейчас говорю, нет альтернативы для него, нет вариантов. Только одна дорога, только один вариант. Только когда мы искренне влюбляемся в Творца, все остальные пустоты в нашей жизни, дырки, вакуумы заполняются. Только Он может заполнить глубокую потребность твоей души. Ты можешь достигать какие цели хочешь. Если нет любви к Богу, ты можешь все иметь. Все равно что-то не хватает там внутри. Потому что Иисус сотворил тебя, чтобы быть в единстве, в унисоне с Ним. Через любовь мы входим в унисон с Богом, с Творцом. И когда ты в этом унисоне, ты уже не можешь быть рабом ничего.
Ty teper możesz służyć Bogu czysta, ty możesz zajmować się, możesz swobodna, no ty już nie tebe już nie drżysz. Hello, net za mnie Boże lubi. Поэтому это была первая заповедь. Какая самая главная первая заповедь? Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, всем разумом, всей крепостью и всей силой. Возлюби Господа всем сердцем. Это единственная заповедь. Если человек, любой человек, не влюбится в Иисуса, у него какая-то нехватка будет гонять его всю жизнь. У него такое впечатление, что что-то ничего не удовлетворяет его. Потому что единственное, что удовлетворит рыбы, это когда рыба, друзья, пойдет в воду. Если рыба будет гулять здесь в асфальте, как бы здесь некрасиво не было, пока он не вернется в воду, в реку, рыба не может быть достаточно счастливой. Да, она может еще попрыгать, потанцевать. Но сколько потанцует? 2 часа не потанцует. Все равно глина будет, плохо внутри, что-то не хватает. Эй, друзья, можно выдернуть дерево из почвы, из поля, из земли и говорить, что мы будем садить его вот здесь, на кафедре или что есть просто на асфальте. Слушайте, это дерево рано или поздно по одному вымирает. Дерево создано, чтобы жить творцом. Творец дерева, как бы, то есть, натура, источник дерева, это почва. Из земли дерево пришло. Только в земле она может реализоваться полностью. Человек изошел от Бога, создан Богом. Если ты не войдешь в унисон, ты не влюбишься в твоего Бога, всем сердцем, всей душою, ты как рыба, которая может быть независима от воды. Ты не можешь быть исполненной и реализованной до конца. Это то, что Иисус здесь учит нас, друзья. Он говорит, влюбляйтесь в Творца. Давайте вернемся, откуда мы начали. Евангелие от Луки, 7 глава. Очень интересное место. Иисус говорит, если ты влюблен в меня, Симон, 44 стиха, обратился к Симону, сказал, видишь эту женщину? Вот она по-настоящему любит. Я пришел в дом твой, и ты воды на ноги не дал. Не то, что Бог, не то, что Иисус жалуется, что жалко ему, что ему не дали воду. Не. Иисус просто учит нас, что такое любить и что такое просто искать наши выгоды. А она слезами облила мне ноги и волосами головы своей оторла. Она была влюблена в Иисуса. Я вам скажу, это возможно. Я был проповедником 91 года. Я был верующий 86 года, но я был проповедником 91 года. Я проповедовал, но я никогда не знал, что я всегда думал, догадывался, что я всегда знал, что Бог реальный. Он спас меня, Он вошел в мое сердце. Но я никогда не знал, что можно... Я догадывался, что это возможно, но я никогда не переживал это, что можно дойти до такого, чтобы... Можно кто-то из вас прийти, да? Можно дойти до такого, чтобы индивидуально прикасаться к Иисусу. Вы знаете, как мы чувствуем, да, присутствие Бога. Иногда ты закрываешь глаза, ты чувствуешь, что здесь легко, что-то здесь есть сверхъестественно, присутствие Бога здесь. Вы чувствуете даже иногда, мурашки по коже проходят. Иногда даже волосы встают вот так, от присутствия Бога, так нравится. Но это все на уровне абстракции. И я так верил в Бога, и я так проповедовал, и это было достаточно для меня. Я чувствовал это постоянно, когда я молюсь, Но я всегда думал, неужели нельзя будет как-то более жестко, более близко вот так знать Бога рядом, или Иисуса. Он же сказал, я не покину вас, не оставлю. Я буду с вами до конца света. И в 96 году у меня была встреча с пастором Т.Л. Осборном.
Na to, što ja Vaharkove, na mnoga bila людей там. Но Бог хотел ответить на мою просьбу, на мое прагнание, на мое желание. То есть и он проповедовал, и даже многие взяли, спали. Они сказали, ну неинтересно. Даже многие мне говорили, что ты лучше проповедуешь. Но для меня, что-то Бог, я перестал его видеть. Как только что он стал на сцену, я перестал его видеть. И вместо него я начал видеть Иисус. Но я начал видеть натурально, как будто Иисус мне говорит. Каждое слово, как будто с неба идет. На остальные думали, они разговаривали, а что-то было встречу со мной. После того я уже встречался много раз с Господом. И этого уже нету. Но в этот один раз. И после того, как он уехал, когда я сижу у себя дома, я начинаю молиться, я закрываю глаза, но точно так же, как я знаю, что, как тебя зовут, брат? Коля. Что Коля здесь, вот я закрыл глаза сейчас, да, я его не вижу физически, но я-то знаю, что он стоит. Вот так же я начал духовно воспринимать Иисуса. Я начал его видеть образно, то есть в духе. Мой дух оживился. Вы это знаете, что человек это не просто тело. То есть, человек есть духовный институт. Допустим, вы сейчас здесь находитесь, может быть, ваш муж или ваша жена дома, или ваши дети. Вы можете просто представить себе. И вы можете духовным человеком, своими духовными глазами видеть свою квартиру, где вы живете. Своими духовными глазами вы можете видеть свою жену дома или своего мужа дома. То это реально. То есть не просто глаза физические, но есть духовный суд. И мой дух оживился настолько сильно, что я начал видеть Иисуса. В моем духе, но рядом со мной. Когда я поднимаю на сцену, я вижу, что он стоит здесь. Когда я молюсь, я могу объяться с ним. Я начал чувствовать присутствие Бога как никогда. Это правда то, что он сказал. Не покину вас и не оставлю. Вы знаете, когда вы знаете, что Иисус реальный, что он рядом, легче любить то, что вы можете чувствовать, то, что рядом, чем то, что абстрактно. Вот то, что эта женщина делала. Она подошла к Иисусу, к живому Иисусу. Вот живой Иисус с вами тоже. Он с нами. Он воскрес из мертвых, но он только здесь сейчас, не в физическом плоти. Он здесь в духе. Он есть дух. Мы тоже есть дух. У нас дух внутри. Просто переключаться. Мы, как верующие, мы имеем способность это. Просто переключаться. Но духовную свою личность, свою реальность. И посмотрите на него. Когда тяжело, поговори с ним. Однажды я делал такой пример. Можно мне стул дать? Вот один стул. Я всегда говорю людям, если тебе тяжело представить себе Бога или Иисуса, вот сиди или встань и поставь стул, пустой стул возле себя или перед тобой, и представь себе, что там Иисус сидит. Вот как он сидит, только он физически сидит. Допустим, он сидит, и физически его нет, исчез. Но еще сидит. Ты открой душу ему. Ты можешь его так любить, осознать его, прикасаться к нему, жить с ним. Иисус сказал ученикам своим. Вы помните, когда ученики были здесь, Иисус тоже был здесь физически, на плоти. Они могли ходить с ним, они могли задавать ему вопросы, они могли пощупать его. И представьте, что Иисус сказал. Иисус сказал, лучше для вас, учеников, чтобы я ушел. И когда я уйду, интересно еще будет. Значит, если им было хорошо с ним, он говорит, что лучше, когда я уйду, когда вообще меня не будет физически, будет лучше еще. Потому что если я был один в Палестине, весь мир надо было приехать в Палестину, чтобы пощупать Иисуса, то я буду еще с вами. Только не физически, плоти. Но вы, он говорит, весь мир меня не увидит, но вы, которые приняли меня, вы, кого я спас, за кого я умер, за кому я отдал себе, вы будете меня видеть, потому что вы осознаете, что вы духовный суд. Он говорит, вы будете меня видеть. Поэтому то, что он ожидает, это то, что если ученики ходили с ним физически, они трогали его, они легли ему на грудь, когда им было тяжело,
А это есть в Библии, мы это вам сейчас посмотрим. Они задавали ему живой вопрос, он говорит, что будет лучше. Это значит, если лучше, это значит, по крайней мере, это мы будем это тоже иметь. Общение личное с Иисусом. Только это не на уровне плоти и крови. Потому что если бы он был во плоти, он бы не был с каждым из нас одновременно. Он бы не был одновременно в Америке и здесь. Но потому что он дух, он может одновременно быть везде. И нам надо высвободить своего духовного качества, чтобы мы могли осознать его, каждый из нас, и ходить с ним рука об руку. Хотя его нету физически, но чтобы наш духовный человек мог с ним общаться. Вот это, если Бог вам поможет, и Дух Святой откроет это вам, как общаться с Иисусом, ваша любовь к Иисусу просто сделает толчок вперед. Вы можете любить Иисуса натурально, но он реальный, друзья. Вы можете слушать его голос. Я каждый день с ним разговариваю. Каждый день слушаю от него. Каждый день практикую его присутствие. Заседаю, осознаю его. Люблю его, плачу перед ним. Сегодня утром у меня было прекрасное время с ним здесь на сцене, когда мы пели. Мы не просто поем, что нам весело. Кто-то думает, что мы используем музыку здесь просто как средство зажигания или что-то такое. Я не знаю, что люди думают. Нет. Музыка, мы поем Творцу нашему, мы обожаем его, мы его видим. Мы видим, что мы перед Божьим царством, мы перед Божьим троном, мы поем ему, мы выступаем для него, мы не только выступаем, мы соединяем свой дух с его духом. Соединяемся с ангелами небесными и поклоняемся Творцу. Это не просто поем, мы видим Творца перед собой, и мы любим и обожаем его. Вы понимаете, о чем речь? Аминь. Давайте посмотрим пару мест, мы закончим сейчас. Откройте, пожалуйста, со мной. Я хочу показать вам преимущество человека, который любит Иисуса, который действительно живет жизнь любви с Богом. Помните, это самая главная заповедь. Любите Господа Бога своего всем сердцем. К этому должны стремиться все. Если этого не будет, какие бы мы ни были верующими, у нас будут проколы за проколами. Постоянно. Мы будем только соблюдать законы, постановления, что это нельзя. Но если это живое отношение, живая любовь, тогда напролет твоя жизнь проходит. Ты в кайфе постоянный. И поэтому наркотики уже не нужны. Женщины уже не нужны. Ну, женщина, твоя жена нужна 100%. Я имею в виду, блуд уже не надо. Евангелие от Иоанна, откройте, пожалуйста, 13 глава, 21 по 26 стихи. Сказав это, Иисус возмутился духом и засвидетельствовал и сказал: «Истинно, истинно говорю вам, что один из вас предаст меня». Тогда ученики озирались друг на друга, недоумевая, о ком он говорит. Один же из учеников его, которого любил Иисус, возлежал у груди Иисуса. Ему Симон Петр сделал знак, чтобы спросил, кто это, о ком говорит. Он, припав к груди Иисуса, сказал ему: «Господи, кто это?» Иисус отвечал: «Тот, кому я, обмакнув кусок хлеба, подам». И, обмакнув кусок, подал Иуде, Симону Искариоту. Спасибо. Вот здесь, в этом местописании, закрыто очень интересный сюжет. Последуйте внимательно. Здесь Иисус открыл им тайну, что там было 12 учеников. Он говорит: один из вас предаст меня. То есть это такой шок. Никто этого не знал. Кто из нас? То есть и им было, это возбудило у них ревность. То есть, любопытность, чтобы знать, кто это будет. Смотрите внимательно. 22 стих. Тогда ученики озирались друг на друга, недоумевая, о ком он говорит. То есть ученики начали смотреть на друг друга, они хотят спросить у него. То есть все ученики хотели знать ответ. Кто же этот ученик, который предаст его? Но, слушайте сюда. Никто, потому что они все боялись, может быть я. У них была несовершенная любовь.
И поэтому никто не мог подойти лично к Иисусу, чтобы спросить. Никто, они только друг друга спросят. Бодеско, подойди ближе, я тебе примером буду проводить сейчас. Но 23 стих написано, один же из учеников, один из них, только один из учеников его, которого любил Иисус, возлежал у груди Иисуса. Это невероятно. Из всех 12, один, которого любил Иисуса, и Иисус поэтому его возлюбил также. Один, который сильно, страшно любит, который не скрывает свою эмоцию, свою любовь и восхищение Господину. Который любил, не просто в голове где-то теоретически, но любил душой. Он не боялся, он знал его совесть, он знал его сердце. Ему не надо было переживать или спросить у кого-то. Все просят друг друга, а он просто пошел к Иисусу без проблем, расслабленный. Вообще-то он был возлежавший у груди Иисуса, написано, возлежал у груди Иисуса. Настолько близко. Любовь к Иисусу, быть влюбленным в Бога, сделает вас интимным с Ним. Но то есть близким с Ним. Любить Иисуса стоит. Любить Бога стоит. А что это значит быть интимным с Богом? Это значит, если я с Ним, если это Иисус, если я люблю Бога, люблю Иисуса, и я настолько близок к Ним, кто из вас знает, что его запах, или как это говорится, его, как лучше будет корректно сказать. Короче, все то, что у него есть, его дуновение переходит на меня. Если я близок к ним, то, что у него есть, переходит на меня. Аромат. Его аромат, да. Вот его аромат переходит на меня. Если вы любите Иисуса сильно, вы будете похожи на него. Его блаженство облекает вас. Его красота начинает отражаться в вашем лице. Стоит любить Господина. Now, его способность начинает приходить к вам. Способность победить грех. Способность жить чистую и беспорочную жизнь. Способность быть порядочным. Способность делать все, что Бог может делать. Его благодать, его благочестие начинает. Потому что вы твердите с ним, через общение, простерете с ним. Его благоухание, вот то, что я искал. Его благоухание приходит на вас. Он был близок, он любил Иисуса. Он был близок к нему. И вы знаете, он не боялся ничего абсолютно. Я вам скажу, что люди, которые полностью влюблены в Иисуса, они ничего не боятся. Они знают, что они под защитой, они под кровом, они под благодатью. Они знают, что Бог и небо стоит за ними. Now, стоит, друзья, любить Бога. Стоит быть влюбленным всем сердцем твоего Творца. Now, послушайте дальше, что будет. Никто не мог подойти к Иисусу и выяснить, кто же это человек такой. Но это человек, который любит Иисуса, которого Иисус любит. Знаете, что он сделал? Он единственный. Посмотрите, какой там стих. 23. Один из учеников его, которого любил Иисус, возлежал у груди Иисуса. Ему Симон Петр сделал знак, чтобы спросил, кто это, о котором говорит. Даже Симон Петр, который самый ревностный был. Всегда Симон самый ревностный. Он даже не мог подойти к Иисусу. Друзья, тайны сердца Бога открываются только к тем, которые любят Его. Тайны Его сердца. То, чем Бог живет, начинает открываться нам. Потому что мы влюблены в Него. И люди остальные будут ходить вокруг и около. Они будут задавать и возмущаться. Почему им это не открыто, но тебе это открыто. И люди начинают думать, он, наверное, волшебник. Он, наверное, какой-то, как они там говорят, из Африки, эти, которые... Колдун какой-то. Не, колдун тут ни при чем. Есть люди, друзья, в этом свете, в этом мире,
который ходят с Богом. И им он открывает тайны его сердца. Он делится душу с ними. Вот написано, Петр даже не мог подойти. Он просил этого, который любит Иисуса, которого Иисус любит, чтобы тот просил. И он, припадший к груди Иисуса, сказал ему: Господи, то это. Без страха, без смущения, потому что их отношение позволяет это. И вы знаете, что Иисус не мог скрыть от него. Но есть некоторые вещи, которые Бог не может скрыть от вас, когда вы становитесь влюблены в Него. Есть некоторые вещи, которые Бог сверхъестественно открывает вам. То, что человек не может знать, потому что вы дружите с Ним. Вы ходите с Ним, Он начинает доверять вам тайны жизни людей, тайны общества, потому что вы другом с Ним. Эй, друзья, стоит быть другом Бога. Все герои Библии, о которых мы считаем великих людей сегодня, написано: Авраам был другом Бога. Что его сделал другом? Его любовь. Стоит любить Христа. Написано, что его вера и любовь, рождение с Богом, менялась ему праведность. Now, написано о Еноха, что Енох так возлюбил Бога, что Бог сказал, ему нельзя видеть смерть. Написано, что он не умер, Бог его живым собрал на небо. Что делает любовь? Эй, вожделенно быть влюбленным в Иисуса. Это классно, это здорово. Жизнь становится... Ты начинаешь парить по земле. Парить по... Без особой тяжести. Ты начинаешь жить и восполнять, и воплощать в желание неба прямо здесь на земле. Это классное дело, друзья. Быть, и то, что не по силам сильнейшего мира сего, начинает даваться тебе легко и просто. Ты начинаешь жить порядочной и пространной христианной чистую жизнь. Ты начинаешь быть источником благословения для всех. Даже если ты уродливый физически, потому что ты близок с Ним, и ты дружишь с Ним, Его благоухание настолько сильно на тебе, что люди перестают замечать твой кривовой нос, люди перестают замечать твою какая-то форма, какая-то фигура, которая не так. Люди перестают замечать твою, может быть, твой цвет кожи. Люди начинают просто влюбляться в тебя. Им интересно быть возле тебя. Не потому что ты такой хороший. Нет, но потому что с кем ты дружишь. Потому что его благоухание, его красота переходит на тебя. Людям приятно с тобой проводить время. Ты начинаешь говорить обыкновенные слова. И твои слова начинают поднимать людей. Укреплять их, давать надежду там, где нет надежды, давать жизнь там, где нет жизни, подкреплять немощные, обогащать людей, сделать их важными, респектабельными. Ты начинаешь давать жизнь людям, потому что ты дружишь с тем автором жизни, от которого все происходит. То есть, это мы видим в этой картине. Никто не мог подойти к нему, никто не знает. Это тайна. Эй, друзья, тайны мира сего открываются любящим его. Вот почему он это сказал. Первая заповедь. Возлюби Господа Бога своего. Не потому что Бог нуждается в нашей любви. Не потому что ему некого его любить. Не ангелы, вообще ангелы, миллиарды ангелов на небе, которые его любят. Это ради нас. Чтобы то, что у него есть, могло стать нашим. Чтобы наша пустота и потребность души, потому что мы от него. Без него мы не свои, мы не можем быть свои. Чтобы потребности нашей натуры, он создал нас, чтобы мы могли восполняться им. И связка, которая может быть между нами и ним, как бы мост, который позволяет нам получать от него и дать ему эту любовь к нему, душою любовь. Это не крики, это не фанатические какие-то, это твое душе. Когда ты приходишь домой ночью, вечером,
Когда ты уединяешь один на один возле твоей кровати, когда ты говоришь ему, даже, может быть, даже мысленно, но ты знаешь, что он здесь, вот он здесь. Ты можешь его держать за руку, ты можешь обнять его, ты можешь говорить с ним. Когда ты просто признательный ему, когда ты открываешь Библию, и ты не просто читаешь Библию как произведение какое-то или учебник, а ты знаешь, что это Бог тебе будет говорить сейчас через эти слова. Ты читаешь Библию, ты знаешь, что за этой Библией стоит Дух Христов. Бог там есть. И Он тебе говорит. Он тебе что-то хочет сказать. Ты будешь задавать вопросы, читая Библию. И ты начинаешь получать изнутри тебя, откуда-то из глубины будут приходить какие-то сверхъестественные ответы. Это здорово любить Бога, друзья. И это стоит. Еще один пример такой. Там же в Евангелии от Иоанна, 12 глава, 20 и 22 стихи. 20 и 22 стихи. Так, 12 глава, 20 и 22 стихи. Из пришедших на поклонение праздник были некоторые елены. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: Господи, нам хочется видеть Иисуса. Нам хочется видеть Иисуса. Доступ к Богу вроде бы у всех есть, но есть кому позволено войти в тайное место. Остальным нет. Ключ к этому кроется в любви. Кто как его любит. Эти пришли, они издалеки. Они живут своей жизнью. Это как многие из нас. Мы уходим отсюда в воскресенье, бегаем туда, суета, работа. Даже неделю проходит, даже не молимся. Даже не читаем Библию целую неделю. А потом мы приходим в воскресенье, и мы думаем, что сейчас мы получим откровение. Конечно, мы что-то получаем, но это не то. Конечно, нужно поддержать отношения. Нужно войти, приближаться. Если ты хочешь завоевать душу любой женщины, тебе нужно проявлять внимание, тебе нужно приближаться, тебе надо общаться. Даже с твоей родной женой. Если ты не видишь жену по 2 недели в животе в одном доме, то ты пришел, она уже спит, ты ушел, она еще спит. О, Боже мой, ты не угождаешь ее так. Она не будет счастливая жена. Надо общаться. Общение раскрывает душу. Общение позволяет быть заботливым, то есть заботиться о человеке. И эти люди просто пришли, но они не могли попасть к Иисусу. Есть вопросы, друзья, которые нерешимы для всего мира, которые становятся решимыми. Как вы думаете, почему так получается, что один человек молится, весь мир молится о чем-то, ничего не происходит, но один какой-то приходит и говорит во имя Иисуса. И как будто ангелы стали в готовности, как будто небо, как будто сам Бог стал в attention, в честь. Да, все, сделай. И он только что говорит что-то маленькое, и все уже сделано. Потому что наш авторитет в духовном мире, наш духовный авторитет, то, как дьявол будет бояться нас, то, как преисподние будут знать и уважать нас, то, как ангелы будут почитать нас, то, как Бог будет отвечать и быть скорым на наши просьбы, зависит от нашей любви к Христу, к Спасителю. Твоя любовь к Богу определяет твой авторитет, мерит твоего авторитета. Ты не можешь быть сильнее в духовном мире, чем мерой и раз твоей любви к Творцу, потому что Он источник всего. Он автор всего, Он автор жизни. И никто, друзья, ничего здесь на земле не может иметь, если не будет дано Ему с неба. Все, что ты имеешь, друг, ты обязан Ему. Никто на этой планете не может ничего иметь, если не будет дано Ему с неба. Конечно, ребята не знают это. Люди, которые в миру там, они думают, что они крутые. Они не знают, что Бог дал. Но Бог нас спросит однажды.
Никто ничего не может иметь, если не будет дано ему с неба. И для тех людей, которые знают это, общаются с Богом, тратят время, чтобы уединяться с Ним, чтобы общаться с Ним, любят Его, стараются. Даже если мы несовершенные, даже если мы еще падаем, грешим, Бог это понимает. Потому что Он видит твое сердце, что ты стараешься. И Он прощает тебя, когда ты просишь у Него прощения. И Он учит тебя и усовершенствует тебя. Кто-то говорит, даже многие люди отступают от церкви, потому что они говорят, я думал, что я раньше уже не кололся, или я уже не пил, я уже не смотрел на женщины, а тут опять я начал делать это. Ну, я не потяну, я не смогу быть с Богом, я отойду от Бога. И они отходят от Бога. Нет. Праведник семижды упадет, но встанет и пойдет. Самое главное, как ты стремишься угодить Богу. Посмотрите, это то же самое. Бог-то понимает. Бог настолько понимает больше, чем мы. Это то же самое, что мой сын Фарес. Да? Когда я приезжаю, я сейчас приехал только с Америки прошлой неделе, и он видел меня, он говорит, папа, он побежал и хотел что-то мне делать приятное. И взял что-то с кухни и хотел мне это дать, покушать или что-то такое. И это упало с него, с его рук. Он старался. Но когда он чуть не дошел и упал, что мне делать с ним? Сказал, вот, Фарес, значит, ремень, надо, что это такое? Вот это мне лучший пример, это один человек сказал, вот дочка, маленький сын, взял стакан, а у него руки грязные такой. Вот какого возраста, как Фарес. И взял стакан, но у него, пока он нес, ногти попали в эту воду. Грязные ногти, то целый день играл. И говорит, папа, выпей, ты только что приехал, ты устал, тебе надо отдохнуть. И ты смотришь, боже мой, вот какая грязная, вошло в эту воду, что ты мне теперь делаешь? Ты что, возьмешь ремень и скажешь, что ты что, Фарес, ты посмотри твои ногти, зачем ты туда сунул? Не, нельзя так делать. Это парень, это человек, который говорит, я взял этот стакан, с этой грязностью я все выпил до конца. Потому что я рад и счастлив, что хотя мой сын несовершенный, но я понимал его сердце. Его сердце хотел меня угодить. Его сердце он хотел понять папу. Разве это не здорово? Бог понимает тебя. Если ты еще не совершенный, ты можешь еще падать где-то, ты можешь еще что-то делать неправильно. Но Бог-то знает твое сердце, что ты стараешься угодить его. Поэтому старайся, то есть за один день никто из нас не станет влюблен в Бога и станет гигантом. Нет. Это процесс. Это процесс. Нам надо расти. Но как только что вы стараетесь и вы растете в отношении с Богом, вот эти люди пришли к ученикам Иисуса. Ученики Иисуса, они нашли Филиппа. Идет, и Филипп идет, и говорит Андрею. Но Филипп, они пришли к одному, для них Андрей уже недоступно. Но Филипп бездоступный. Они пришли к Филиппу. Филипп ближе к Иисусу, но не настолько, как Андрей. Филипп пошел, он не мог попасть к Иисусу, он пошел к Андрею. И только Андрей пошел, может быть, к Петру, а потом Петр пошел к Иоанну, возлюбленный ученик, и только тогда тот может попасть к Иисусу. То есть мы все вот так находимся, разные расстояния от Иисуса. Это все определяет наши возможности в Боге, наши возможности и наш авторитет в духовном мире перед Богом зависит, и все это определяет наша любовь к Нему. Твоя любовь тебя приближает к Богу. Твоя любовь делает все то, что невозможно обыкновенному человеку, возможно для тебя. Потому что тот, кто прощен во многом, тот много любит. Вот эта женщина, она показала нам, как любить. Это значит осознать то, что Иисус делает для нас. Принести себя Ему. Благодарность, что Он спас нас. Служить Ему не только нашим имением, не только нашим маслом, которое мы разливаем Ему и приносим Ему жертву, пожертвование, десятину,
Но чтобы мы могли, самое главное, что Бог ищет от нас, это нашу жизнь, наши сердца. Чтобы мы могли Ему дать разбитый сосуд, чтобы мы могли разбиться у Его ног. Способность разбиться у ног Иисуса, плакаться Ему, это не унижение. Кто-то думает, вот Симон же там стоял. Он видел, как эта женщина упала у ног Иисуса, начала плакать, рыдать, прославлять Бога. А он думает, что это такая? Наверное, проститутка. Что он такое? Что она делает? Алло, унижаться перед Богом – это путь к величию. Написано, кто будет большим из вас, пускай станет меньше. Кто будет первым из вас, пускай станет рабом всем. Это Божий принцип. Он говорит, но смиренному даю благодать. Но гордому противится. Бог противится гордому. Поэтому Бог так сказал этому Симону, что ты негодяй. Я все это сделал для тебя. Ты еще осуждаешь эту женщину, потому что она упала в смирении. Вот ее имя будет написано в книге «Док моего пришествия». Она будет готовить меня к погреблению. Вот он сделал и дал ей такую честь. А его просто даже ничего не вспоминал о нем. Давайте научимся унижаться перед Богом. Давайте научимся смиряться, чтобы Его благодать могла прийти на нас. Давайте научимся разбиваться перед Ним, сокрушаться. Многие из вас, вероятно, не умеете сокрушаться. Вы уже забыли, что такое сокрушаться перед Богом. Когда вы сможете прийти перед Творцом Твоим, заплакаться Ему, благодарить Его за то, что Он делает для вас. Плакать перед Ним, сокрушаться душою, попросить у Него, чтобы Он помог людям, чтобы Он решил люди проблемы. И вы думаете, что как это, я мне 50 лет или 60 лет, плакать мне уже поздно. Плакаться можно всегда Творцу. Перед Ним мы все ребенки, мы все дети, мы все младенцы. Вы знаете, вообще-то даже биология, медицина уже даже выяснила, что плакаться иногда, расплакаться, что это полезно даже для организма. То есть, и, конечно, я не говорю, идите плакаться каждому человеку. Нет, но перед Богом давайте не будем терять способность сокрушаться. Сокрушаться перед Ним. Это большая ценность перед Богом. Умение сокрушаться, умение каяться, умение разбиться перед Ним и говорить, Господь, я никто, но Ты все. Ты мой Бог, Ты мой Царь, Ты Господь господствующий, Ты Создатель неба и земли. Вот это все есть то, что повышает человека, который поднимает нас не в глазах человека, но поднимает нас в Божьи глаза и определяет духовный вес и авторитет, который мы имеем перед Ним. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Давайте сейчас будем сокрушаться перед Богом, поблагодарим Его за то, что Он сделал для нас, за Его прощение, за Его кровь пролитую. И давайте представим Иисуса перед собой, потому что Он говорит, я не покину вас, я не оставлю. Он там рядом с вами. Закройте глаза и представьте себе, вот как я этот стул ставил, пустой стул. И говорю, представьте себе, что Он там стоит перед вами. Вот Он стоит все равно, Он-то все равно рядом. Закройте глаза и попросите, пообщайтесь просто, войдите в объятия Его. Войдите в доверие Ему. Пообщайтесь с Иисусом. Поблагодарите Его за то, что Он вас нашел в этом грешном мире. За то, что Он простил вам ваши все грехи. Попросите у Него благодать Его, чтобы вы могли Его познать больше. Давайте сокрушимся перед Ним. Давайте смиримся перед Ним. Отдадим сердце и душу Ему. И скажем, Господь, все, я принадлежу Тебе. Я не только даю мое масло Тебе. Да, я готов отдать масло, если надо. Но я даю мое сердце, самое главное. Я даю душу Тебе. Обливаю ноги Твои маслом. Обливаю моим слезам Твои ноги, Господь. Я благодарю Тебе за Твою благодать, за Твою доброту, за Твою милость. И если у вас какие-то проблемы, Он рядом с вами. Представьте Иисуса перед собой и попросите у Него, как у любящего Отца, решение этих всех ситуаций. Он понимает, Он знал эту ситуацию до вас, и у Него есть ответ на все.
Мы все молимся. В интимном связи, в интимном такое общение с Иисусом. Вы можете представить себе Его как перед престолом, на троне, рядом с вами, вы на колени перед Ним. Скажите Богу, что вы бы хотели влюбляться в Него, любить Его действительно всем сердцем, всей душою, всем разумом, всей крепостью. Научи нас, Господь, любить Тебя. Научи нам раскрыться душою, довериться Тебе полностью, как это Мария. Научи нас войти в Твое объятие. Научи нас осознать Твое присутствие, мой Бог. Научи и уразумей нас, чтобы мы знали, что мы не просто в плоти материально живем, что более реально вокруг нас это духовное реальность и присутствие Твоего Духа. Проговори каждому из Твоих детей, мой Бог. Дух живого Бога, откройся, открой креста нам, который сказал: я не покину вас, я не оставлю вас. Дай нам это осознать, Твою близость, что Ты не покинешь, не оставишь. Дай нам, Господь, отдать душу, сердце Тебе, поклонение. Прямо сейчас Господь прикасается ко многим людям. Есть проблемы, которые не могли решаться долгое время в вашей жизни, которые Господь прямо сейчас решает. Только потому, что вы принимаете решение любить Его больше всего. Больше золота, больше серебра, больше вещей, которые проходят и гибнут. Больше крови и плоти. Любить Творца выше всего. Войти в отношения с Ним, как та рыбка, которая не может жить без реки, без воды. Как та деревья, которая не может жить без почвы. Так вы войдите и признайте вашу зависимость от Него. Скажите Ему: Господь, все, отдаю себя и признаюсь в том, что я никто без Тебя, я ничего не могу. Господь, мы благодарим Тебя за это слово, которое Ты нам дал сегодня. Воистину мы хотим любить Тебя, мы хотим научиться Тебя любить. Помоги нам влюбляться в нашего Творца, влюбляться в прекрасного, драгоценного Иисуса больше, чем когда-нибудь. Помоги нам, Господь, открыть душой, открыться сердце. Господь, чтобы мы могли каждый день войти в Твое объятие, видеть, созерцать Твое присутствие, общаться с Тобою и обливаться Твоей благодатью и благовонием. Мы благодарим Тебя, Господь, за это. Тебе слава и хвала. Господь, я молюсь за все нужды, все проблемы со здоровьем, в семье, на работе, которые могли бы иметь Твой народ сегодня. Я прошу Тебя, милосердный Господь, простри Твою руку чудным образом сегодня. Обнимай нас Твоей любовью и принеси чудным образом Твое сверхъестественное вмешательство, Твое сверхъестественный ответ и решение. Во имя Иисуса, дьявол и всякое давление, я заклинаю и повелеваю вам во имя Господина нашей души, во имя Иисуса, возлюбившего нас. Я повелеваю тебя, дьявол, убирайся прочь в жизни каждого из этих детей Божьих во имя Иисуса.
Я утверждаю мир и покой Божий. Я утверждаю совершенную свободу и здоровье. Во имя Иисуса пускай свежая елей Божия обливается на вас. Пускай откровение Его любви и общение интимности с Ним станет реальностью в вашей жизни. Тебе слава и хвала, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Дайте Богу славу.